Еле свалили. Вот это было круто! Вот черт, это за нами. Забей, они еще далеко. Ты чё, я на условном, блин. Адьос. Лузер! Ха! Чувак, тебе по-любому надо сюда. Будут известные люди. Познакомлю тебя с моим друганом Трэвисом. У него дофига тачек, от которых он хочет избавиться. Серьезно. Время для апгрейда, короче. Я спай! Увидимся там, да? Это Спайк. Думал, напишу тебе Бла. Тут такая движуха, серьезно. Сегодня в Вентуре большие люди, так что гляди в оба, как приедешь. Местечко не для всех, можно найти, но ты в курсе. Короче, вот ссылка, глянь на карту. Ладно, там увидимся.
как надо. Круто. Тут сегодня такие люди собрались. Пошли, покажу тебе своих, давай. О, привет, рада тебя видеть. Что за малый? Этот малый только что продрифтил 150 метров прямо по перекрестку на I-5. О, блин, там вся дорога встала. Звучит симпатично. Не видела, чтоб Спайк был так возбужден. Да нет, он всегда За такой. это ты меня и любишь. Робин, удачи в начинаниях. Поверь мне, у него все будет ништяк. А знаешь что, отведу-ка его к Трэвису прямо сейчас. Может, даст одну из тачек, а то не пройти, не проехать. Погнали! Привет, Эймс! Привет. Это Эйми. Но разве не прелесть? Я тоже тебя люблю. Трэвис! Здорово. Я тут тебе кое-кого привел. Да ну, и зачем? Да ты бы видел этого парня. Водик просто крышу сносит. Опа. Да на тебя сам гонщик внимание обратил. Точняк, это бог вождения. Удачное время для прокачки ты выбрал. Идем. В этом городе полно крутых гонщиков, готовых творить историю. У тебя нюх, дружище. Все звезды в ряд. Самое время браться за дело. Может быть, ты и правда так крут, старичок. Так давай, покажи это там. Вперед, прокатись на них. Возможно, какая-нибудь и станет твоей. Йоу! Теперь ты в клане, братец. Забирай. Платить будешь. Крутая, правда? Ну уже, Эймс, я всего-то послушать ее хочу, проверить, что бурчало, как Привет. надо. Здорово. Пожалуйста, пожалуйста, она же рядом припаркована. Спайк, Ну, я ж сказала, есть те, кто заплатит сразу и без завтраков. Так что... правда? Вот так, да? Именно так. Стой-ка. Вот. Ой, ну это ж совсем другое дело. Да, заплачу, я, ты же знаешь. То есть папочка заплатит. Куртка 1000 баксов стоит. Вот именно. Масло, блин. Будь ты хоть самым лучшим водилой на районе, но если она упрется, ей бесполезно что-то доказывать. Как поэтично. И, кстати, совершенно верно. Так что... Как насчет проветриться? Пошли, буду ждать у входа. Экскурсию тебе проведу. Ну все, ребятки, нас ждут. Вперед!
Выдержал вторую гонку со Спайком? Здорово. Я тебя недооценила. Выдержал? Не-не-не, это Спайк с трудом поспевал. Ой, прости. Я не права. Что вы? Он просто продукт. Какие вы злые. Эммануэль! Эммануэль! Тащись-ка сюда. Фи, фай, фо, фам. Здрасте, дамы. Что? А мне обнимашек? Ну же! Боюсь, как бы не придушить такого худощавого. Ну ладно, малыш, иди-ка сюда. Не ведись на внешность. За рулем этот зверюга очень шустрый. Зовут Эммануэлем. Но для этих лузеров многовато слогов. Ладно, Ману. Ничего себе. Эй, это Фред, норвежский молот. Очень приятно, Фредерик. Так что, может, двинем куда-нибудь или еще посмеемся над Спайком? Мне лично все равно. Вот это да. Хотите есть? Я сегодня только раз ела. Умираю с голоду. Слушай, куда оно все уходит? Ты ешь, сколько он должен. Робин, еще пара-тройку ужинов и будешь нищим задевать. Ладно, Остряк. Кто последний, платит за меня. Не-не-не-не-не. Кто последний, платит за всех. Готовь поближе, Спайк. Да, Спайки. Вот бы тех бургеров сейчас. Подумайте лучше, девочки. Больше, чем на 5 баксов не заказываем. Это же кафе. Тут все дороже 5 баксов. Тогда давайте без десертов. Реально охота бросить кому-нибудь вызов. Скорее бы уже следующая гонка. Я думала в клуб вернуться. Пошли со мной. Зачем? Улицы чистые, вся ночь еще впереди. Я сегодня гоняю. Не, я, пожалуй, в мастерскую. Со мной не хочешь? Местечко бы тебя оборудовали. Она знает в этом толк, бро. Завидуешь, Спайки? А как же, и тем, кто не превышает скорость, тоже. Вы сегодня Трэвиса видели? Ага, у него какие-то дела. Не до пустяков ему. Магнус Уокер в городе. Видели, они с Трэвисом в клубе говорили. О, вот почему Спайк торопится. Важная встреча. Встреча с судьбой, друг. Сегодня гоняем. Покажешь нам, на что способен. Да. Это Эймс. Забыла сказать, что тут тачка у тебя шумит странно. А может, это Спайка тачка? Да, его, наверное. Ладно, короче, я в гараже. Забегай, движок проверишь, гайки там, может, какие подкрутишь, если надо. Давай, амиго.